Глава 29. Скрип Дергача. Сумерки, сумерки, сумерки. Сумерки опустились на землю из небесных глубин, из кисейного облака. В сырых лугах заскрипел однообразный дергач. Бесконечные звезды поднялись над лесами, притягивая все глаза земли. Нет ничего страшнее этих далеких звезд, этих дивных расстояний, непонятных ни глазу, ни сердцу. Лишь бедный ум старается их постичь, но заторможенный скрипом дергача вязнет в пространстве. Все прочно, как чудесно для моего сердца связан этот скрип и вечерний запах близкой реки, посеревшие в сумерках кусты козьей ивы и посиневшие леса, как надежно связаны они с вечным мерцанием далеких звезд. В сумерках слился с березы, растущей у крыльца, Шуршурин дом потемнел, огорбатил, как бык или дикий вепрь пополз по берегу, выставив клыки столбов и щетину забора. Сумерки, сумерки. Гневен в сумерках был капитан-фотограф. Тяжело дыша, привалился он к моему плечу, готовый отбиваться. Капитан был твердо уверен, что перед нами раздвоившийся папашка. И вот медвежья голова валялась в малине, а щучья всхлипывала у забора. Я чувствовал напряженное плечо капитана, но никак, конечно, не верил, что такое безобразие, как раздвоение папашки, на свете возможно. Летающая симпатичная голова деда Аверия, рука-бумеранг, но раздвоения нет никогда. И Орловская в сумерках и впрямь медвежьей казалась голова. Лохматая борода слилась с лицом, высунулись откуда-то невероятные уши, покраснели от обиды и угрюмости бледные глаза. Тяжело и грозно подымался на ноги Орлов, медведем смотрел на нас из малины. В самое глупое, самое бессмысленное положение попал он в жизни. С чистым сердцем догонял друга, а друг отвернулся, отказался, да еще принялся целовать девушку, в которую Орлов частично влюблен. Оскорбленному, обиженному ему еще бьют под ребра, методом подлой подножки бросают в малину. Тут уж поистине любая честная русская голова может превратиться в медвежью. «Эй, вы!» — покрикивал капитан. «Оборотни! Соединяйтесь, а мы поглядим, как это делается». «Что с тобой, боцман?» — сказал Орлов, медленно ворочая глазами. «Брось прикидываться, медвежья башка. На автобусе он приехал, подсмотрел наши сны и раздвоился». «Я никогда не раздваивался», — сказал Орлов. Мрачно и молча стоял он перед нами. Сгущались сумерки вокруг его головы. Крик дергача, крастеля стал к ночи свежее и ярче. Так упорно, так настойчиво скрипел карастель, как будто звал кого-то. «Ну вы, мракобесы, будете воссоединяться или нет?» — покрикивал капитан. Будто вняв капитанскому призыву, Клара отошла от забора, взяла Орлова под руку. Приподнявшись на цыпочки, она приблизила свою голову к Орловской. Светлым, в полутьме сарафаном она закрыла от нас художника. И вот уже две головы вознеслись над сарафанным телом. И ничего страшнее, чем этот сарафан, увенчанный двумя головами, видеть мне в жизни не приходилось. Головы, пока еще человечьи, вот-вот должны были преобразиться. Но ничего такого не произошло. Кларина голова шепнула что-то Орловской и отпрянула. За головою двинулся сарафан, Клара направилась к нам. Орлов же пошел к дому, поднялся на крыльцо, хлопнул дверью, скрылся. «Отойди», — сказал я капитану, — «отойди, дай нам поговорить». Капитан затыркался, замолчал отрицательно, но все-таки шагнул куда-то в сторону, в темноту.
Темным, совсем темным в сумерках было лицо девушки Клары Курбе. Растрепанные волосы соединились в воздухе с ветками шуршуриной березы. Сквозь волосы, сквозь ветки пробивались звезды. Северный крест, подумал я, узнавая созвездие. А Орион выйдет позже, совсем поздно, в предутренних сумерках. «Мы устали», — сказал я Кларе. Мы сдвинулись от летающих рук. Все в голове смешалось. Я не против желудей. Говорите? Представьте, капитан вообразил, что Орлов медвежья голова, а вы рыбная. Ерунда, конечно. Я замолчал, перевел дыхание. Клара слушала меня, но неясно было, понимает она что-нибудь или нет. Дергач, который все кричал в лугах, постепенно приближался к шуршульному дому, к реке. И, наконец, откуда-то снизу, с реки, из-под кустов козьей ивы, ему отозвались. Речной дергач скрипел помедленнее, поленивее, но тоже двигался к нам. «Скажите еще», — повторила Клара. «Я же говорю, понимаете, он вообразил, что у вас от рыбы. Это бред, скажите другой. Он вообразил, ну ладно, вы поймите, не могу я так сразу бросать капитана, сажать вас в лодку. Сразу не можете? А как вы можете?» «Не знаю», — сбился я. Клара отвернулась от меня и пошла к дому. «Эй, постойте!» — крикнул я. «Чего ждать? Вы же не можете?» «Я не знаю», — бормотал я. Как-то все внезапно. Потом я вернулся из плавания. Потом, когда я вернусь из плавания. «Потом сможете?» «Еще не знаю, но думаю. Я же не против желудей, деревьев». «Желуди, деревья», — повторила Клара. «Я все поняла. Ум у вас маленький, а мир большой. Вы дурак и недостойны иметь самую легкую лодку в мире». Клара взбежала на крыльцо, хлопнула дверь, и больше никогда в жизни я не видел девушку Клару Курбе. А если и видел, так только краем глаза.